Всем привет, вы на канале Twinkie Time. Продолжаем проходить второй эпизод Кофе Толка. Тут у нас какой-то вопрос о правах. Я полагаю, о правах Банши, которая является вот эта вот девушка-женщина. Так, Всемирный договор о признании разумности прав не сапиентов. Что за сапиенты? К сапиентам относятся все разумные двуногие. То есть люди, эльфы, орки, гномы, полурослики, ну, понимаешь. Ты в курсе, что даже нас, сатиров, причислили к избранным совсем недавно? Я думала, ты тифлинг, ну ладно. Серьезно? Но вы же полностью подходите под описание. Да, но мы все рождаемся мужчинами. Да и репутация у нас не лучшая. Короче, понадобилось время, чтобы нас наконец-то признало международное право. Потому что чем меньше ты походишь на представителей большой шестерки, тем больше затягивается процесс. Уверен, тебе тяжело приходится. Нас очень мало. Нас не удивляет, что многие даже не знают о нашем существовании. Все равно это неправильно. Но теперь я понимаю твое отвращение к интернету. Ты так спокойно держишься, я впечатлен. Спокойно? Тебе кажется, что я спокойна? Ой-ой, Свет. Да как можно быть спокойной, когда тебе вечно выказывают такое вопиющее неуважение? Блин, прикол. Не задумывался? Что дает им право быть такими гнусными? Что они о себе возомнили? Расскажи-ка мне, о чем думает народ, когда совершает все эти возмутительные поступки. Может, они испытывают какое-то извращенное удовольствие, когда другие страдают? Какая наглость, просто сил никаких нет. Вот это у нее разорвалось. Понимаю, это тупо я. Анонимность общения через экран позволяет людям спокойно оскорблять других. Вот, если ты хочешь написать что-то плохое, подумай 10 тысяч миллионов раз, а потом уже подумай еще 10 тысяч миллионов раз, а потом уже ничего не пиши. Вот так. Потому что за их словами им не прилетит хлебало. Согласна. Блин, это тупо я. Она идеальное воплощение, просто идеальное воплощение того, что я думаю. Потому что, реально. Реально. Я не буду ничего говорить, да? Блин, опять. Секундочку. Хорошо. Банши вообще огонь. Джорджа свалил. Ты что? Слава богу. Он отсел. Это просто неправильно. Такое поведение... Это неправильно. Простите. Мне перегнула палку. Все в порядке. Честно говоря, мне просто не нравится идея, что публика всегда права. Потому что это значило бы, что моя мечта умерла до того, как я попыталась ее воплотить. Хочешь, я тебе помогу? Слушай. Понимаю, каково тебе. Я же сатир. Я перевидал кучу тупиц, которые пытались меня сломить, потому что им не давал нормально жить собственный комплекс неполноценности. Так что поверь, у тебя есть все, что нужно, чтобы их переиграть. Но как? Легко. Научись себя продавать. Парень, полегче. Я, может, сейчас не на службе, но все еще представитель закона. Да не в этом смысле, дедуль. Честно, мало что знаю об оперной сцене, но большая часть партий сопрано, кажется, принадлежит сиренам, верно? Да. Они будто созданы для этих партий. Именно. Так что у нас налицо ситуация типа справляемся, так что менять ничего не будем. Значит, что бы ты ни делала, как бы ты ни старалась, все равно будешь белой вороной. Поэтому, если попытаешься с ними тягаться, опираясь только на свои навыки, мне жаль это говорить, но, скорее всего, у тебя ничего не выйдет. Стой, да слушай. У тебя есть одна офигенная фишка, которой нет у сирен. История. История? Да. Представь себя. Банши, которая мечтает стать ведущей сопрано. Или о чем ты там мечтаешь. Она следует за мечтой, соревнуясь с сиренами, несмотря на то, что все обстоятельства против нее. Разве это не офигенная история? Но ты еще даже не слышал, как я пою. Не слышал же? С удовольствием бы послушал, но, если честно, твой голос тут на втором месте. Что? Цель в том, чтобы сначала людям запала в душу твоя история. Большинство только закатит глаза из-за своих глупых предрассудков, и это именно то, что нам нужно. Потому что затем мы обманем их ожидания, выпустив тебя на сцену. Какую сцену? Как это провернуть?
Не волнуйся, я с этим разберусь. Неважно, как ты поешь, все будут удивлены просто увидеть тебя на сцене. И вот тогда ты сможешь действительно показать себя во всей красе. О чем ты говоришь? Нет. Что? Почему? Я просто хочу петь. Показать, на что я способна, вне зависимости от того, кто я. Я понимаю, предлагаю тебе такую возможность. Без обид, но такое ощущение, что ты просто пытаешься продать какую-то карикатуру на меня. Нет, конечно, я бы не в жизни. Но, блин, немного обидно, если честно. Прости за грубость. Я ведь тебя не знаю. И ты не знаешь меня. Так что как я могу воспринять твое предложение всерьез, если ты даже не в курсе, как меня зовут? Знаешь, если бы твои методы хоть как-то работали, я бы уже спросил, как тебя зовут, не думаешь? Эй. Не знаю, к чему ты клонишь, но это уже чересчур, парень. Что ты такое несешь? А вот дерьмо. Дерьмо. Слушай, у меня так... Гроза, похоже, утихает. Я пойду. Ладно, спасибо за визит, мисс Риона. Окей. Риона. Угу. Риона. Будем рады видеть вас снова. Ой, так темно. Неожиданный поворот обрела наша беседа. Позволь, я внесу некоторую ясность. Все, что ты наговорил, по-моему, большая часть этого предназначалась не мне. Большая часть. Счастливо. Всего хорошего. Я не совсем полностью поняла, что именно плохого он сказал насчет... Последний раз. Насчет ее имени. Он имел в виду, что она типа манипулирует им, чтобы он спросил ее имя? Или что он имел в виду, я не поняла. Или почему она расстроилась из-за этого. Я не поняла. Объясните, пожалуйста. Бригаду. Прошу прощения. Я облажался, да? Не могу тебе ответить, парень. Дай старику обдумать произошедшее. Ну, блин. Не знаю, что на меня нашло, дедуль. Иногда так завожусь, что аж сам не свой. Простите, секундочку. Менеджер звонит. Дороги открыли, так что он меня заберет. О, отлично. Славно. Дедуль, тебя может подбросить? Довезу, куда скажешь. Спасибо, парень, не нужно. Думаю, такси уже скоро появится. Уверен? Уверен, да. Да, ладушки. Тогда до встречи, ребят. Спасибо, что заглянул. Приходи еще. Ага. Вэлори? Да нет, ничего. Ладненько. Вэлори, дедуля, пока. Пока. Что ты хотел сказать? Либо говори, либо что. Ты тоже уходишь? Да. Это было что-то с чем-то. Вот уж точно. Чувствую, что уже пора закрываться. Как только такси приедет, сразу уберусь, обещаю. Ты же знаешь, я не в этом смысле. Врать не буду. Пока слушал этих двоих, невольно задумался. Обо мне и моей младшенькой миссии. Может, я был с ней слишком суров, не знаю. Будучи родителем, сложно понять, когда ребенка надо поддержать, а когда остановить. Да, это тонкая грань. Ага. Ой. Жена звонит. Знаешь, мне, наверное, пора. Может, если она услышит трубки, шум дождя, то не станет слишком сердиться. Ты только не простудись. Да шучу. Но мне правда пора. Ты уж и правда закрывайся, Вэлори. Собираюсь. Надеюсь, такси быстро словится. Спасибо, до скорого. До свидания. До свидания. А действительно, первый день долго шел как-то. Ну и ночка. Надо бы прибраться и... Ой, что это? Старая металлическая зажигалка с интересной гравировкой. Наверное, кто-то из клиентов забыл. Положу для сохранности сюда. В смысле, ты забыла? От нее будто исходит энергия. Так это же этого зажигалка, нет? Ну ладно, пора собираться. Дедуля. Он же сказал, что у него зажигалка. Розовая пряность. Мягкий, при этом пряный напиток, согревающий, освежающий одновременно. Вот вижу корицу. Что-то розовое. Среда, 20 сентября 2023.
Будущие отношения, как все более... Опять они мемчики кидают, блин, это прикольно. Будущие отношения, как все более разумно и может стать идеальным партнером. Показать? Приговор Моррису Лестеру остается в силе после отклонения апелляции. Противоречивый мотив, стоящий за расследованием бывшего федерального агента, подробный разбор. Кажется, погода сегодня получше. Что тут? Риона. Лукас. Ничего. Это... наверное, сторис. Так, что по сторисам? Доброе утречко. А у него ноги вот эти вот, да, он типа, я поняла, кто он, да. У вас часто исполняются желания. Мое вот исполнится. Рэйчел. Риона. На трассе 1.5 пробка до самого центра, ищите объездной путь. Аквия. Выходной впервые за 100 лет. Сторисы, точнее вот эти вот. Опа, а теперь кто-то другой пишет, смотри, это не Фрея. Рахлия Аумат. Если Капелла упадет. Капелла, Капелла. Не знаю, я не знаю, как правильно читается и что это вообще такое. Это звезда Капелла, козочка возничего. Она смотрит наверх, туда, куда я показала, и очертания шеи сами по себе, как созвездие. Если козочка упадет, мы сможем загадать желание? Спросила она, позевывая. Мне кажется, тема с падающими звездами устроена чуть иначе, но может быть. Интересно, и бывает скучно, когда мы засиживаемся допоздна у меня на балконе наедине со звездами? Я по-прежнему не слишком хорошо ее знаю. Узнавать нового человека было страшно, изучить совершенно незнакомое небо, в котором небесные тела еще не сформировали ни одного знака. Где ярчайшая звезда ее ночи? Какое созвездие горделиво сияет на ее северном небосводе? Что она прячет под темными облаками? Есть ли место для меня под покровом моей ночи? Когда я спрашиваю себя об этом, то знаю, что избегаю главного вопроса. Есть ли место для нее под покровом моей ночи? Я по-прежнему не уверен, влюблен ли я в нее, или она всего лишь девушка с внешностью чуть-чуть выше среднего, которая одевается в моем любимом стиле. Милая мордашка, которая не боится себя проявлять, непринужденная, предпочитающая готическую эстетику наподобие темной академии, как раз в моем вкусе. Я еще не знаю, хочу ли я пригласить ее в свою ночь и сохранить для ее сияния местечко на северном небосводе. Готов ли я полюбить? Или она просто заняла пустое пространство рядом со мной, когда мне было одиноко? Что она обо мне думает? Мы правда хорошо друг к другу подходим или так считает только Тиндер? Я по-прежнему много о ней не знаю, мне страшно даже думать об этом. Ей тоже нравится Мураками. У нее поменялось бы мнение обо мне, если бы она узнала, что мой плейлист состоит из одних песен в жанре эмо. Глубокие ли раны у нее остались от предыдущих влюбленностей? Как она думает, когда мы расстанемся? Меня бьет дрожь от одной мысли об этом. Надеюсь, всему виной вечерний ветерок, а не моя тревожность. Она кладет голову мне на плечо, подает знак, чтобы я покрепче ее обнял. Может, дело правда в вечернем ветерке. Или, может быть, она знает, как мне страшно попытаться подпустить ее к себе. Может быть, она уже показала мне свою галактику фрагментами и деталями себя. Сообщениями, пожеланиями добрых снов и милыми японскими смайликами. Тем, как она со мной разговаривает, тем, как кладет голову мне на грудь, будто уже мне доверяет. Может, пока я сижу здесь, боюсь ее полюбить, она уже назвала в честь меня созвездие. Я смотрю на сияние возничего, чувствую ее теплое дыхание на груди. Надеюсь, у меня достаточно времени, чтобы полностью ее узнать. Однажды я буду знать и не каждую мелочь, пока ее карта неба не будет выгравирована в моем сердце. А если Капелла когда-нибудь упадет, надеюсь, я успею загадать желание и заменить Капеллу на звезду, названную в честь нее, и эта звезда останется там навсегда, на краю моей звездной ночи. Неплохо. Неплохо, но горло у меня устало разговаривать. Ладно. Кто? Добро пожаловать. Рэйчел? Нет, это ты. Привет. Добрый вечер. Недолго тебя не было. Знаю, придется тебе с этим смириться. Тебе всегда здесь рада. О, ну славно. Что такое? Все в порядке? О, да. Как сказать, наверное. Знаешь, я особо ничего не ждал, но чутка надеялся, что снова встречу здесь девушку со вчерашнего вечера. Очень надеялся. О, ты сегодня мой первый клиент. Сам вижу. Знаю, это как-то тупо, в смысле, какова вероятность, да? Мне просто хотелось по-нормальному извиниться, не знаю, что на меня тогда нашло. Ну да ладно. Я сюда не только за этим заглянул. Ну блин, в Эларе тут прям не души. Сейчас да, так обычно и бывает. Постоянных посетителей можно ждать через пару-тройку часов. Реально? Дедуля зайдет? В смысле, офицер Джорджи? Угу. Он же постоянный посетитель? Ну да. Заходит не каждый день, но если появляется, то примерно тогда же. Ясно. Может, тогда есть смысл открываться на пару часов позже?
Ну да. Только вот новые клиенты обычно заглядывают как раз в это время. Об этом я не подумал. Мне в любом случае норм. Я пока поработаю. Да? Ну, может, я пока взял паузу, но мне все равно надо кучу всего запостить. Запостить, блин, вот ты мне напомнил. Спасибо большое. Мне же надо сделать посты про Карлах из Baldur's Gate на секундочку. Так что займусь монтажом. Если нужна розетка, посмотри под столом рядом со стеной. Класс, спасибо. Только здесь нет Wi-Fi. В смысле, я что, попал в каменный век? Наверное, поэтому сюда никто не заходит. Наверное. Шучу. Зато вся твоя тема с брендингом отлично работает. Тема с брендингом? Ну, местечко же называется Coffee Talk, да? Так что я думал, ты скажешь что-то типа мы тут общаемся, не залипаем в телефоны. Ну, или типа того, я угадал? Честно говоря, мне это не приходило в голову. Ну, идея впрямь такая. Так что, да. В таком случае гонорар со слоган можешь скинуть по ссылке у меня в профиле. Лицензионный сбор брать с тебя не буду, потому что с тобой прикольно зависать. Спасибо? Шучу. Ладно, я пока посижу там, окей? Ну вот. Теперь я готова сделать заказ. Чего бы тебе хотелось сегодня? Мне бы взбодриться. Можно латте? Погоди, а можешь замутить кое-что особенное? Латте с медом. А точнее, мед с латте. Ты, главное, меда не жалей. Что? Целый улей выжать? Ну, я такой как-то уже пил. В тот раз мед перекрывал вкус молока. Так что доставай свой улей. Попробуешь сварганить чего похожего? Ну ок. Тогда мне латте с медом. Меда побольше. Латте с медом, меда побольше на секундочку. Книга рецептов еще раз. Латте это кофе, молоко, молоко. Кофе. Молоко. А может быть, имелось в виду мед как второе нужно класть? Наверное, кофе как... не то. Еще раз. Кофе. Кофе. Мед. Молоко. Вот так. Трудолюбивая пчела. Я ему еще и арт забабахаю сейчас. Я тебе сейчас еще арт забабахаю. Какой арт? Не спрашивайте меня, я в душе не чаю, что это и зачем я это рисую. Типа, что это такое? Оно должно было быть явно не таким. Но оно уже такое, все уже. А вот так получилось уже. Я, короче, сейчас наварганю что-нибудь, оно получится красивым узором, потому что не получится. Еще раз. Не получится, я ошиблась. Давайте как-то направление вниз, направление вверх. Сброс. Я не знаю, как тут можно что-то красивое нарисовать, правда. Правда, понятия не имею, честно. Веришь, нет? Типа... Это какой-то смайлик чи що? Що це таке? Не, это какой-то недовольный смайлик уже получается. Ну-ка, хоба. Это недовольный смайлик. Ну, такой, типа, веном какой-нибудь, я не знаю. Все, неважно. Вот. Держи. Мед аж выливается. Спасибо. Симпатичненько получилось. Ты что, сфоткал мой латте-арт? Блин, надо же было хоть... Капец ты гонишь. Ну, подожди. Трудолюбивая пчела. Чистая энергия. Лучший помощник для тех, кто любит допоздна засиживаться за работой. Тут. Так, день рождения, 3 декабря. Кайфоломщик, знаток соцсетей, деловые предложения. Вот туда. Сторис. За тебя. Как тебя? Супер. На вкус совсем, как я помню. Здорово, что так. Честно говоря, мне понравилось не особо. Очень уж приторно даже для меня. А ведь раньше я постоянно такое пил. Заряжает энергией, когда нечего перекусить. Надо же. Что такое? Получается, этот напиток тебе еду заменял? Ну, типа того. У меня раньше туговато было с деньгами. Я кое-как перебивался, ночевал где придется, пока не приехал в дом к давним приятелям. Так что да. Воспоминания прям нахлынули.
Что такое? Что-то мне подсказывает, что ты больше не любишь кофе именно по этой причине. Думаешь? Ага. Я, конечно, кофе обожаю, но мне кажется, пить его вместо завтрака, обеда, ужина так себе идея. Даже если в нем литр меда? Даже если в нем литр меда. И молока. И молока? В желудке такая смесь превращается в кислоту. Ой. Так что так себе рацион. Это да. В принципе, логично. Стрематень. Извини. Не-не, благодаря тебе разрешилась одна из величайших загадок в моей жизни. Так что спасибо. Ну, раз у меня получилось помочь, теперь я больше никогда не смогу смотреть на трудолюбивую пчелку по-старому. Добрый вечер, а у меня тут опять что-то появилось. Аквия. Это Аквия пришла. Ага, это Аквия. А это Миртл. Они вместе пришли. Это вы? Вы ведь? Да, какой приятный сюрприз. Давно не виделись. Ага, привет, Валори. Сколько лет, сколько зим. Как твои дела? Мы тут гуляли неподалеку, решили зайти. Молодцы. Ага. Отличная попытка сменить тему. Аквия, слушай, я просто хочу, чтобы ты внимательно перечитала их условия. А я просто хочу знать, поможешь ты мне или нет, если соглашусь. Это же пока все очень условно. Потому как ты об этом говоришь и не скажешь, что условно. Поэтому я переживаю. Признаю, может быть, рано радуюсь. Но это не так важно, я просто хочу знать, поддержишь ты меня или нет. Потому что это особенный проект Миртл. Я очень хочу, чтобы эта игра вышла. Хотя мы пока не выполнили половины работы. Но это только пока. А насчет условий, да кто знает, Миртл. Может, мне такие условия как раз подходят. Они подталкивают меня усерднее работать. И мы сможем закончить все уже совсем... Подталкивают тебя, говоришь? Вопиющая беспечность. Ты сама знаешь, что это так. Аквия, знаю, ты не... Слушай, давай потом это обсудим, ладно? Ладно. Вот так, неловкая тишина повисла. Привет, Валори. Привет. Жаль, что тебе пришлось на это смотреть. Да, все в порядке. Мы кое-что обсуждали. Извини за беспокойство. Все нормально, правда? Честно, я просто радуюсь тому, что вы заглянули после такого-то перерыва. Итак, как насчет чего-нибудь выпить? Само собой, только надо подумать. Не торопись. Ты уже решила, Миртл? Я буду пряный чай с молоком. Какие пряности добавить? Немного корицы, знаешь, тебе виднее. Хорошо. Мне чашку пряного чая с молоком. Чашка пряного чая с молоком. Чай, молоко, корица или чай, корица, молоко? Шай Адени. Подать. Шай Адени готово. Сладкий пряный чай с молоком из йеменского города Адена. Опа. Миртл. День рождения 13 мая, разработчица игр, игровая программистка, работает над серией игр Full Metal Conflict. Что я люблю время для себя, о моей жизни, как я уже писала, работаю над серией игр. Миртл. Да. Спасибо. Приятного. Как тебе? Вкусно. У тебя отлично получилось. Приятно слышать. Мне не послышалось, это называется шай Адени? Да. В составе есть немного кардамона, несколько других пряностей, так что этот чай можно назвать пряным. Понятно. Ты его заказала, потому что вспомнила про документалку, о которой я тебе рассказывала? Ага. Посмотрела вчера ночью, пока работала. Мне стало интересно, что это за напиток, но я забыла его название. Кажется, решила, что хочу заказать. Слушай, что тебе приготовить? Вижу, на полке обновился ассортимент. Это же цветки мотылькового горошка? Да, у тебя глаз наметан. Я как-то заваривала из них чай. Даже не один раз, если честно. Люблю пить такое в офисе. Ты к ним что-нибудь добавляешь? Да, мяту, да побольше. Сделаешь, как я люблю? Конечно. Тогда мне чашечку синего чая и добавь побольше мяты.
Давай так. Синий чай. Мята-мята. Надеюсь, это правильно. Безмятежность Аквии. Абсолютно. Чашечка очень особенного чая. Держи. Землистый мятный напиток, отлично помогающий против несварения, с успокаивающим запахом, цветом и запахом. Так, Аквия. 12 января, днем исследовательница, ночью инди-разработчица. Спасибо. Красота, правда? Хотелось сказать то же самое, цвет напоминает мне о море. Точно. Как тебе? Очень вкусно. Здорово, что понравилось. Когда на меня нападает тревожность, всегда завариваю себе этот чай. Но еще добавляю немного сахара, лимонную соль. Серьезно? Соль? Да. Надо же. Что будешь пробовать в следующий раз? Может, тот чай с соленым маслом? Мне казалось, что это ты. Хочешь его попробовать, Миртл? Еще чего. Даже представлять не хочу, какой он на вкус. Хотя мне любопытно, сильно ли масло отличается от обычных сливок. Но пить чай с солью я пока не готова. Да я тоже, знаешь. Недавно рассказала Миртл о документалке про горячие напитки в разных странах. Есть столько странных рецептов. Тоже посмотри, Валери. Кто знает, может, вдохновишься на создание чего-то нового. А, это интересно. Как называется эта документалка? «Тепло через край. Вкусные напитки со всего мира». Название скучное, но сама документалка очень необычная. Там паранормальные напитки тоже есть. Обязательно посмотрю. Спасибо за наводку, Аквия. Прощайся. Теперь я готова к ночи. Завал на работе? Ага. Да, все нормально. Надо просто выкроить немного времени, чтобы дополнительно поработать над моей игрой. Твоей игрой? Ого. Той, которую презентовали на Jax... Как там? Кажется, Gax Pro? Да. Gax Pro. Той самой. Круто. Говорят, туда сложно пробиться, так что ты, похоже, талантище. Нет. В смысле... без помощи Миртл ничего бы не вышло. Реально? Ты туда попала по спискам инцентеров, что ли? Ой, извиняюсь, что влез в разговор. У меня в команде есть чувак, который помешан на играх, так что он мне уже все уши про это прожужжал. Не обращайте на меня внимания, прошу, продолжайте. Блин, он такой забавненький, потому что постоянно лезет не в свое дело. Нет, конечно, не поэтому. Он действительно интересный персонаж, я считаю. Ну, мне интересен он как персонаж, интересно, как развивается его сюжетка. Ей заинтересовалось одно из ее любимых издательств. Правда? Да. На Gax Pro к моему стенду подошел их представитель. У Миртл в этот день были другие дела. Пришлось задержаться в отеле, чтобы навести порядок на файлах компании. Да, жаль, что так вышло. Я осталась одна, просто места себе не находила. Ну так вот, мы с представителем немного поболтали о моей игре. Думаю, мне удалось его заинтересовать, потому что речь зашла о том, чтобы ее издать. О, нет, тогда казалось, что он сказал это из вежливости. На прошлой неделе мне прислали черновой вариант договора. Отличные новости. Отличные же? Ну, я сначала очень обрадовалась. Я ведь давно фанатела от этого издательства. Ага. Но, как бы это сказать, не нарушив соглашение о неразглашении. Условия так себе. Значит, ты это все-таки понимаешь. Кстати говоря, соглашение о неразглашении ты еще не подписала, так что у тебя нет перед ними никаких обязательств. Ну да. Только я хочу поступить добросовестно. А зачем? Они явно не думали про добросовестность, когда предлагали тебе такие условия. Если не секрет, можешь рассказать об условиях побольше? Извини, это не совсем понятно. Ну, да, конечно. Короче говоря, они собираются вложить в игру деньги и покрыть все необходимые расходы. Они возьмут на себя маркетинг, продвижение, распространение и прочее. Ясно. Но если я не смогу уложиться в срок или откажусь вносить в игру предложенные ими изменения, или нарушу какой-либо пункт договора, многие из которых довольно спорные, то я буду обязана вернуть им все деньги вне зависимости от того, насколько готова игра. Что? И речь о довольно внушительной сумме. Могу себе только представить. Если я этого не сделаю, то права на игру полностью перейдут им.
Даже не знаю, что сказать. Наверняка это какая-то ошибка. Такое ведь может быть? Что если договор нарушит они? Игра останется моей. Понятно. И все? Нет, не все. Еще мне придется вернуть им неиспользованные инвестиции. Что? У меня была такая же реакция. Неужели они это всерьез? Вот-вот. Это тоже еще не все, но ничего. Думаю, суть мне теперь ясна. Когда я прочитала договор в первый раз, подумала, может, условия такие, потому что это черновой вариант? Ну, может быть. Еще я подумала, что это все можно будет обсудить, в случае чего поменять. Пока не обратилась к Миртл за советом. Ясно? Аквия, договор дрянь. Знаю, я понимаю, но я просто задумалась, а что, если все договоры такие? Что, если лучшего варианта не будет? В том-то и дело, что будет. А если нет? Это я и моя тревожность общаемся, все норм. Ты все равно мне поможешь, Миртл, или нет? Тебя это на самом деле беспокоит в данный момент? Аквия, брось. Я знаю, что ты не глупышка. Мне бы хотелось, чтобы ты услышала, что я на самом деле тебе говорю. Вместо того, что ты себе представляешь. Что ты имеешь в виду? Извини, секундочку. Эх, мне пора. Нужно помочь с отчетом для завтрашней презентации. Понятно. Ты как, в порядке? Думаю, да. Миртл, ты идешь? Знаешь, я ненадолго задержусь. Ладно. Ну, до встречи. Пока, Аквия. Благополучно добраться. Да, окей. Раз она уходит, давайте на этом закончим. Потому что. Сохранилось? Все норм? Да. Спасибо вам, девчата, за просмотры. Договор, кстати, вообще говно. Реально, то, что она сейчас сказала, ну, он прям буквально на нее вообще не рассчитан. Ну, типа, буквально договор вообще не в ее пользу даже совершенно ни разу. Я, будь на ее месте, я б, наверное... Я даже не знаю, я понимаю, с одной стороны, как сильно она хочет. Возможно, скорее осуществить свои планы, создать игру, ну, выпустить ее. Но, тем не менее, учитывая, что договор реально настолько не в ее пользу, это либо нужно как-то исправлять, как-то пытаться общаться с ними, если они добросовестная компания, а если они откажутся, то, возможно, они реально не такие уж и добросовестные, но откуда мне знать, как бы, да? Все. Спасибо вам, девчата, за просмотр, и не забудьте подписаться на канал, на Инстаграм, на Твич, также ставьте лайки, оставляйте комментарии и кликайте на колокольчик. Всем отличного настроения и до встречи в следующих видео.